Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта чарговы выпуск нашай праграмы «Пытаннічка». Сядзеў сабе спакойна у Атланце віцэ-прэзідэнт IT-кампаніі ЕПАМ Макс Багрыцоў. Сядзеў, але раптам падарваўся і прыехаў у Беларусь. Мало прыехаў, не пайшоў грыбы сабіраць у лесе, а ўвязаўся ў палітычную кампанію. Вось зараз мы і даведаемся, што яго падштурхнула кінуць свой асабняк з бассейнам і прыехаць у Беларусь. Добрый день, Макс. Здравствуйте. Максим, я пачаў так крыху жартаўліва, але ўсё ж таки, вот давайте з самага пачатку. Вось вы ўжо 20 гадоў не былі ў Беларусі. Нет, я был примерно раз в месяц, полтора, по работе, или у меня папа здесь живет, ему 87 лет, родной брат, то есть я бываю здесь очень часто, но как бы все-таки работа основная у меня всегда была там. Ну, Поэтому... то есть праца там, дом там, семья там, сюды только по праце. Ну, часть там дети, здесь брат, здесь племянники, здесь папа, ну вот до этого была мама покойная. И у нас здесь все-таки 11 тысяч человек работает в Беларуси. Так что, в общем-то, много очень коллег моих, с которыми мы здесь работаем. Много друзей, очень много друзей. Ну, вы айтишник. Вы, як вот кажуць пра айцішнікаў, што яны такія ўсе батаны, што яны не цікавяцца палітыкай, што яны вот харчуюцца толькі кавай, і для іх вот камп'ютары больш нічога не трэба. Вы такі ж былі? Ну, мы, конечно, прагматики, да. Многие из нас, мы не искали вот там камер или микрофонов, нам бы вот, конечно, работать, и чтобы было интересно. На этом мы все деньги зарабатываем, собственно, на том, что нам нравится, то, что мы делаем. Но это все-таки индустрия креативная, то есть это то место, где можно что-то создавать, творить. Мы делаем цифровые продукты. И, конечно, это та часть, где очень много динамики и очень много работы, когда внутри коллектива отношения, которые складываются, это отношения очень свободные. Коллектив вот в нашем бизнесе, он работает гораздо лучше, если люди друг друга уважают, друг другу прислушиваются, есть понимание, как это все работает, есть понимание целей, и есть, конечно, свобода, потому что когда люди работают, понимая, зачем они это делают лучше и быстрее. Добра, я перафармулюю пытанне. Шмат вот з тых людзей, якія сёлета раптам апынуліся ўвязаныя ў палітычныя працэсы, я часта адчуў ад іх такую фразу: я да гэтага ніколі палітыкай не цікавіўся. Я лічыў, што вот я жыву сваім жыццём, палітыка жыве сваім жыццём, можа нават дзяржава жыве сваім жыццём, вот у мяне вот ёсць сваё, мне не перашкаджаюць, я не перашкаджаю, так і жыву. У вас было так? Абсолютно. Ну, то есть, конечно, мы все наблюдаем, что происходит, мы все читаем новости, мы смотрим, что происходит в политике, но вот честно вам сказать, даже полгода назад, вот мы разговаривали с ребятами там недавно, вот в феврале кто из нас думал, что что-то такое получится, большинство из нас, конечно, такого не ожидали. И тут, с одной стороны, если бы мы вспомнили историю, то я думаю, что много бы в истории это происходило и до сих пор. Помните, ну, может быть, вот люди моего поколения, мы еще изучали здесь вот в этих вузах историю КПСС, и там вот говорили, там декабристы разбудили Герцена, Герцен там, значит, занялся пропагандой и так далее. Но в конце, когда вот народ внутри уже воспринял и понял, что можно быть свободным, и самое главное, мои коллеги, собственно, ведь из моего цеха сделали и программу «Голос», и «Зубр», чтобы посчитать, чтобы просто посмотреть, а что есть на самом деле. И вот когда какие-то люди проявили инициативу начать политическую деятельность, ни с того ни с сего вдруг в этом году, другие люди решили, а давайте посмотрим на факты. Не на то, что нам государственное радио и телевидение рассказывает, а давайте попробуем посчитать, что же на самом деле происходит. Тут-то, в общем-то, и стало понятно, что очень сложно стоять в стороне, и все больше и больше людей стали подключаться к этому перед выборами, потому что появился интерес попробовать сделать это по закону, при том, что законы, конечно, написаны не самым эффективным и справедливым образом, чтобы выбрать честно, да? Но даже внутри этих законов оказалась текущая власть совершенно не способна была что-то делать. Так что да, интерес стал возникать очень быстро во время еды.
Ну, нягледзячы на тое, што цікавасць у вас прачнулася яшчэ напярэдадні, я так разумею, выбарчай кампаніі, тым не менш, Макс Багрыцоў не далучыўся, скажем, там у гэты час там да штаба выбарчага, там, я не ведаю, там Бабарыкі, да прыкладу, ці да штаба выбарчага Цыпкалы, якога нібыта там айцішнікі любяць. То есть вот вы займаліся, цікавіліся, но займаліся сваёй працай. Што змянілася? Ну да, и тут есть две вещи, конечно. Вот кроме того, что поменялось, еще все-таки ковид очень сильно поменял наш привычный образ жизни. Вот я меньше стал приезжать из-за ковида, потому что практически ничего не летало. А много очень было работы из дому. И самое главное, любой бизнес, любая компания терпели, сложный был период. Второй квартал достаточно тяжело было работать. Мы со всеми коллегами работали как в старые добрые годы, знаете, 60-70 часов и больше, чтобы вот все это делать. И не находясь здесь, очень сложно было вот это увидеть. Но 9 числа все, конечно, ждали посмотреть, что будет. Воскресенье, значит, все смотрят. Все мои друзья звонят мне, показывают. У меня близкий друг, он мне рассказал вот такую историю. Он всегда был политически активный, живет в Германии. Он говорит: слушай, лет 15-20 назад один раз приехал в Париж, чтобы проголосовать, чуть ли не сторожа вынужден был разбудить. А тут он мне каждые 15 минут посылает фотки или видео из Гааги, наверное, вот где был участок, куда съехались вокруг. Он 4 часа на солнце простоял, так проголосовать и не успел. Говорит, вот все стояли в очереди, чтобы голосовать. То есть, конечно, в воскресенье все были уже немножко, знаете, внимание было. Но под вечер то, что начало происходить, то есть там уже без эмоций, конечно, рассказывать нельзя, потому что все для нас, во-первых, то, что мы не здесь, было очень тяжело смотреть. Ну и стыдно за то, что происходило, и стыдно то, что мы никак в этом не смогли поучаствовать, кого-то где-то защитить, что-то где-то сделать, как-то помочь. Поэтому, конечно, 9-10 число и дальше эмоции были совершенно другие. Але глядзіце, нам зараз шмат расказваюць пра тое, а паглядзіце, што в Амерыцы творыцца. Вот там вот бунты паднялі, вось там вот гэтыя, хто там, бедната, галата, яны там у магазины рабуюць, і з імі не могуць справіцца. Вот, там адбываюцца нейкія такія движухі. І тут. І вот, што вот, зразумела, параўнанні нейкія былі? Это поравнание, знаете как? Вот я думаю, можно взять камеру и где-то найти у вас уголок, у вас очень скромный офис, сделать маленькую фотографию и сказать: вот смотрите, по-богатому как сделан ремонт, вот там белая стена, еще что-то. И потом точно так же пойти и маленький кусочек сфотографировать вот во дворце президента где-то новом или еще что-то, да? И сказать: вот то же самое. Вот Змитер сидит в здании, и вот администрация там что-то. Я там ни разу не был, но снаружи выглядит по-богатому. Подойти близко сейчас очень сложно, не дают. Но если посмотреть широко на всю ситуацию, то, конечно, ничего даже близко похожего-то нет. Начнем с того, что все это началось в Миннеаполисе, вот с того, что полиция там в очередной раз немножко применила силу больше, чем нужно. Они же все под следствием, и там, кто активно в этом участвовал, тот полицейский, он же сидит. Это же не то, что у нас не открыли на сегодняшний день ни одного сейчас не открыто по закону уголовного дела за избиение, за насилие, за вот все вот это вот. При том, что это все есть и на видео, и свидетельские показания, и все остальное. То есть это несравнимо. Да, там много людей вышло на улицы, потому что, как в каждой стране, у них есть какие-то проблемы. В частности, это не монолитное государство, то есть там есть расовые определенные деления, и там есть свои проблемы. Но там полиция практически никогда не имеет возможности ответить насилием, неоправданно в 1000 раз превышающим то, что происходит. При всем, что вы правильно сказали, там-то витрины разбивали, и там-то машины поджигали, и там все это происходило. А здесь я каждый раз, когда вот я в воскресенье собирается большая группа людей, все подбирают за собой каждую бутылочку, а потом приезжает молоденький мальчик на велике еще и с мусорным мешком,
волонтер и еще и мусор собирает. Это уже все прошло везде по всем, конечно, газетам, каналам, телевидению. Все это знают. Беларусь, благодаря вот тому, что происходит, у нас сейчас как бы бренд вот сегодня в мире, как совершенно уникальных людей. По вот мирности протеста и по тому, насколько все-таки это происходит со стороны протестующих цивилизованно. Да, наверняка можно найти кого-то, кто там что-то где-то, да, и вот попытаться к этому придраться, из этого сделать огромное шоу на государственном телевидении. Но все, кто на улицах происходит, они же видят, что это не так. Понимаете? И когда говорит Александр Григорьевич, что нигде такой свободы больше, чем здесь нет. Но это не просто ложь. Это просто для любого человека, который выезжает регулярно или живет за границей, или еще где-то. Да это смешно, это даже комментировать невозможно. Конечно же, практически все страны, за некоторым исключением, политические и экономические, с точки зрения многих других вещей, они гораздо более свободные. Добре, я вернуся яшчэ крыху назад, і ўсё ж таки, вот сядзіць віцэ-прэзідэнт багатай кампаніі ЕПАМ, у якой колькі там капіталізацыя 18 мільярдаў? Ну, я не слежу, мы просто работаем. Обычно следят... Добре, опустим. Тут да, где-то можно вот всегда Google в помощь нам, он всегда найдет. У гэтым пытанні гэта не важна. Вот багатай кампаніі сядзіць у Амерыцы, у сваёй Атланце, у шикарным офісе. І вот што? Да, ён глядзіць праз інтэрнэт, бачыць вот гэтыя ўсе відосы, якія скідваюць, як тут збіваюць людзей. Всё это бачыць. Но што стала такой кропкай, калі віцэ-прэзідэнт сказаў: «Всё, повесил свой шикарный пиджак на стул, встал и сказал: билет до Минска». Ну, смотрите, во-первых, мы не по шикарным пиджакам, мы не по этим делам, мы проще гораздо. Ну, я образно. Да, и что очень важно тоже, я думаю, что я все-таки как частное лицо сейчас живу и работаю, и все, что делаю, как бы у меня бесконечный отпуск, я сейчас как бы никоим образом как бы за компанию не говорю. Но я могу сказать за многих своих друзей, там, коллег из ЕПАМа, из других как бы компаний, что для многих из нас связь с Родиной никогда не была потеряна. Потому что, во-первых, мы очень хорошо понимаем вот людей здесь, у нас получается очень хорошо работать. Мы достигли, наверное, уровня производительности труда в индустрии, который очень сложно достигнуть где-то еще. Здесь очень хорошие, очень умные люди. Ну и у нас есть вот с этой точки зрения такой патриотизм. Он может быть где-то своеобразный. Я последнее время ловлю себя на мысли, что я какие-то слова использую, которые по жизни мне не свойственны. Как будто пафосно говоришь. Знаете, патриотизм, да, прикладу. Появляется. Он всегда был, мы всегда очень гордились тем, что удалось здесь построить вот с точки зрения индустрии. Честно скажу, вот это всегда было. Ты идешь в любой магазин, в любой ресторан, приходишь к родственникам, еще куда-то. Все знают, что сделано, особенно последнее время, последние несколько лет. Есть такой момент, конечно. Приятно. Но сейчас еще и приятно называться белорусом, и приятно громко об этом говорить, и приятно, когда люди к тебе подходят и говорят: ребята, вы совершенно необыкновенно все это делаете. Макс, апошняя кропля, якая вот перакулила все и сказала: все, я сыходжу в отпочинок и еду в Минск. Я уже в воскресенье об этом поговорил. Единственное, что какое-то время заняло вот решить все это, чисто вот купить билет. То есть 9-го уже было принято решение? Ну да, как сказали мне некоторые, вот пара моих коллег и друзей, они сказали потом, через пару дней, когда я уже говорю: вот я уже улетаю, они говорят: а мы надеялись, что передумал, в шутку. То есть, конечно, пока ты не в самолете, пока ты не наступил, ну, всякое может быть, но 9 число, конечно, были самые. И я не один такой, на самом деле, много кто звонил, и много кто приехал, да, и многие еще собираются приехать. Если впустят, тут вот слухи ходят, что из Польши уже не всех пускают. Но на самом деле как бы все, у кого белорусская кровь и белорусский паспорт, и как бы у всех мысль одинаковая сейчас. Да, кто-то больше деньгами готов помочь, все-таки не ломая, там, не меняя свою жизнь, а кто-то готов сделать немножко больше. У каждого своя персональная ситуация. Но все думают только об этом, Дмитрий. Але, добра,
вот вы вырашылі, я лечу і буду рабіць на месцы ўсё, што ад мяне залежыць. Але у вас было, ну, куды ляцець, з кім працаваць? Вот прилетае просто Макс Багрыцоў, становіцца тут, я не знаю, дзе тут, на плошчы Незалежнасці, і говорит, што мне зрабіць, каму дапамагчы? Вот ці як, так же ж не было? Нет, но у меня мама всегда моя говорила, покойная, она говорила, свинья грязь всегда найдет. То есть у меня не было, я знаю, во-первых, лично каких-то ребят, которые в этом участвовали. Я хотел, конечно, посмотреть, что вот будет происходить, как и что, но я знал, что я где-то вот как-то я найду по своим возможностям. Мне очень приятно то, что меня вот приняли в координационный совет, потому что, конечно, я много лет занимался менеджментом, я уже привык где-то как-то все-таки находить какое-то занятие, которое имеет, как вам сказать, которое все-таки влияет на конечный результат, да? Мы всегда очень были фокусированы на конечный результат, на достижение цели. Поэтому приятно, что удается работать все-таки ближе к переднему краю. Но, честно вам сказать, даже если бы было не так, тут же дело такое. Очень много умных людей сейчас этим занимается. Очень у многих людей проснулось сейчас национальное самосознание и понимание, что эта страна должна и может жить лучше. А самое главное, никто не сможет сейчас забыть и простить то, что произошло. Это вот, это невозможно обойти. И все, независимо от своих способностей, все сейчас думают об этом. Атрымліваецца, што вы на дадзены момант вот сябра координацыйнай рады, то есть вы не вайшлі, скажем, у штаб Бабарыкі ці у штаб Тихановской, то есть чисто координационная рада. Я вот тот часть, которая была в основном на уровне штаба, я пропустил, так? Зараз же застаўся костяк. Зараз, я вам так скажу, это все люди, которые работают вместе. Это очень разные люди. У них, конечно, у каждого человека есть какая-то своя точка зрения. Это не такого нету, что, знаете, кто-то дал приказ, все выстроились и вот по приказу пошли делать какую-то глупость. Да? Там каждый, конечно, думает сам за себя, но цель у всех у нас общая. Мы понимаем, что мы хотим добиться, чего мы хотим добиться. В какой-то момент, конечно, эта разница между нами, она появится в том смысле, что кто-то видит будущую конституцию такой, кто-то проголосует за этого президента, кто-то за этого. Так в этом же и суть демократического общества. Суть в том, что, наша разница не мешает нам достигать цели, а самое главное – видеть людей за разностью, уважать друг друга и работать, и все-таки создавать что-то красивое и хорошее. В этом смысле то, что там соединились и объединились разные штабы, это же прекрасно, это замечательно, в этом ничего нет плохого. Я разумею человека, які, скажем, там 15 гадоў жыў дзе-нибудь за межамі, ў США, ці там в Аўстраліі, ці яшчэ дзе, ў Беларусі не бываў, просто паглядзеў там відэо, колькі людзей прыйшло галасаваць і падумаў, так, все, точно, час прыйшоў, трэба ляцець, мы зараз все там перакулім рэжым. Но вы-то паколькі тут бывалі пастаянна, вы добра валодалі сітуацыяй, вы ведалі гэтую краіну, вы ведалі, што по вялікаму-то рахунку, як правильно сказаў Владимир Макей яшчэ перад выбарамі, адказваючы на тое, што там вот нехта кажа, што рэжым шатаецца, так вот рэжым сілён как никогда, сказал Макей. Як ніколі ці як ніколі, але сапраўды сілы яшчэ ёсць. Вот сапраўды у вас не было таких сумневаў, што тут не так-то просто сковырнуть это все? Ох, вы тут в одном вопросе вы затронули, наверное, целых 5. Я, наверное, запутаюсь, но я начну, может быть, с первого, который мне кажется сейчас важным, потому что этот вопрос задают очень часто, особенно западные журналисты, потому что все привыкли иногда мыслить категориями, что ввязываться в дело надо только в ситуации, если уже есть конкретный план, все расписано, есть гарантия, что все будет хорошо, нет никаких рисков. И вот теперь я пришел, и я сказал, вот теперь я буду это делать. Да? Но тут же есть и другой фактор. Да? Я когда за этим наблюдал, ситуация уже происходила, она уже развивалась. И было понятно, что то, что делают власти, это не просто преступно и неправильно, это просто ужасно. Тут никто бы из нас это не приснил в страшном сне ни при каких обстоятельствах. Вы бы у меня спросили, я бы вам сказал, я пойду к доктору лечиться, если мне такое приснилось. Вот эти кадры, рассказы из тюрем, все, что это... Если бы мне сказали, что такое возможно в Беларуси, в стране, которая пережила Вторую мировую войну,
я бы в это не поверил. И тут же не стоит вопрос предсказуемости того, что происходит. Тут стоит вопрос, что в какой-то момент надо думать не о предсказуемости, а о том, что должно быть сделано по правилу, по праву, по чести, по совести. Понимаете? В этом смысле продолжать здесь развивать бизнес, инвестировать сюда что-то еще невозможно. Игнорировать это невозможно. Вернуться к нормальной жизни. Нормальная жизнь для многих людей, которые были изнасилованы, избиты или потеряли своих близких сейчас. Вот сегодня очередного человека вдруг нашли. Как эта семья вернется обратно к нормальной жизни после этого? В ближайшее время, если не будет справедливость восстановлена, да, не будет найдена правда, не будет проведено расследование, и семье этого человека, по крайней мере, объяснят и расскажут, что произошло. То есть тут вопрос не о том, какие шансы, что вот получится все, ой, а какие могут быть риски, что что-то не получится. Это очень либеральное мышление, и мы все умные, мы иногда думаем слишком много. Здесь я считаю, что время вспомнить про то, что нас учили чему-то в школе, есть какие-то принципы, и есть какие-то вещи, которые важнее того, как там этот план, он есть или нет, случится все за неделю или за месяц или за год. Есть намного более важные вещи. Мы просто должны делать то, что мы считаем правильным. Вот это очень важно. Да, разумею вас, але ўсё ж таки правильно, неправильно. Глядзіце, у ситуации, калі законы не дзейнічаюць, вот вы узгадали про тое, что не ўсіх пускают с Польши. Вот по любым законе грамадзяніна Беларусі с беларускім паспортом не могут не пустить на радзіму. Вот не могут. По Конституции, по законам, по всем. Кондрусевича не пустили. И все, и ничего не сказали. То же самое с усімі іншымі знакомымі. Просто кажуць юрысты про то, что вогуле правового поля вогуле ніякіх законы не дзейнічаюць. Я просто прыгадываю про тое, вот у мяне тут в этой студыі до выбораў яшчэ сидзеў прэтэндэнт у кандыдаты Віктор Бабарыка и казаў про тое, что мы ж дзейнічаем по законе. Поэтому мы не можем, к нам няма як прыдрацца, бо мы дзейнічаем по законе. Яны не могуць не подлічыць правильно галасы, калі за нас прыйдуць прагаласаваць мільёны. А яны змаглі. Тут смотрите, опять же, у вас в каждом вопросе как бы получается несколько. Давайте начнем с того, что, конечно, власть показала много раз, что несмотря на то, что законы смещены очень несправедливо в сторону удержания власти, и все ветви там подчиняются примерно в одно место одному человеку. И работает это все очень специфическим образом. Тем не менее, даже по своим собственным законам они жить не смогли. И они не смогли эти выборы провести по своему собственному закону. Это один момент. И, конечно, тут, может быть, Виктор Дмитриевич и не ожидал такого что уж до такой степени они готовы будут это все перейти, я не знаю. На нашей стороне в то же время, я думаю, что очень важно понимать, что очень многие люди, которые сейчас занимаются этим движением, мы законопослушные не только потому, что нас так воспитали в Беларуси. Многие эти люди, они понимают, они восприняли ценности мировые, ведущих государств мира. И тут для нас жить по закону и не мухлевать очень важно. Я вам приведу пример. По-моему, Ганди в какой-то момент сказал, вот когда там в Индии они боролись против колониализма за независимость, что то, что нам неудобно очень действовать по закону, и мы считаем это несправедливым, это не дает нам морального права просто взять это самое. В разное время люди, которые фокусировались именно на мирном сопротивлении, они об этом очень много думали. Понимаете? Если мы хотим построить будущую Беларусь, которая будет объединенная, в которой разные мнения будут восприниматься адекватно, конечно, нарушать закон просто так, с бухты-барахты, просто потому что власть нарушила, нельзя. Я знаю, что многие мне скажут, что, там, мальчик, говоришь глупость, не знаешь, как работает мир, не знаешь, как работает жизнь, но я все-таки для меня это достаточно принципиальная позиция. Почему? Потому что нам это дает огромное моральное право и правоту. И каждый раз, когда там, если кого-то вызывают или разговаривают, я могу совершенно спокойно смотреть любому человеку в глаза.
У нас есть закон, самый главный закон — Конституция, которая защищает и право на высказывание, и право на то, что мы можем выражать свое мнение, и право на то, что мы можем идти по проспекту, и право на то, что мы можем как бы похлопать где-то и на стадионе, и где-то еще. Нам закон такие вещи не запрещает. И если власть нарушает закон, да, это не значит, что мы можем мусор бросать на землю. Все-таки я думаю, что это очень важная часть, которая нас объединяет. И это очень важный кирпичик, фундамент будущей Беларуси. Я думаю, что люди, которые сегодня в администрации, во власти, очень многие, ведь многие из них, у них юридическое образование. Вот вы подумайте, как им тяжело. Вот на нас давление, ладно, силой, каким-то вот самым простым, брутальным инструментом. Нормально, понятно. А там человек давит сам на себя. Вот он на это все смотрит, у него там дети, еще что-то. И он понимает, что он нарушает закон. Каждый день. Это довольно серьезно. Им же самим с собими придется дальше жить потом. И со своими родственниками, и со своей совестью. Я думаю, что если тут сравнивать, я думаю, что мы на правильной стороне, нам все-таки тут немножко проще. Это пройдет. Вот эта вот сила брутальная маленького количества людей, которые там захватили оружие и ходят с автоматами перед камерами, там трясут и что-то делают, оно пройдет. Экономику же на этом не построишь, денег на этом не заработаешь, за это никто не заплатит. Ну, может, Голливуд пришлет там какую-то группу и снимет их там, комедию какую-то. А так, в общем-то, я думаю, что денег на этом же невозможно. Они же живут за наши с вами налоги. Так что тут как бы, как ни крути, это закончится. Да, знаете, недарэмна я ўсё ж таки у загалоўку да анонса напісаў прагматычны романтык. Все ж таки романтизма, потому что мы тут постоянно сутыкаемся с тым, что Конституция у нас не дзейнічае, пачынаючы ад мирных сходаў права, свободы слова и гэтак далей. Да, хотя хотелось бы, каб Конституция дзейнічала, але я про іншае. Вот вы разумеете выдатна, что зараз законы не дзейнічаюць. Вы завтра идете на допыт. Четверг. У четверг идете на допыт у следчы камітэт. А вы вот пролічваючы як прагматык і як чалавек, як вы ж все там айтишники пролічваеце на некалькі хадоў наперад. Конечно. Вы не думаете, что вы можете с допыта гэтага не выйсці і не гледзячы на тое, что вы зараз у адпачынку, что вы як прыватная асоба, адтуль раз и приедет ДФР у офис ЕПАМы и почнут пиратрусы? Ну вот последний пункт, безусловно, неприятный. Это одна из тех вещей, которая меня немножечко волновала и останавливала, потому что не хочется никоим образом как бы подставлять других людей, потому что тут выбор каждого, знаете. И у бизнеса самая главная задача все-таки сохранять бизнес, заботиться о своих сотрудниках, платить зарплаты, делать так, чтобы все было нормально у клиентов и так далее. Но это с одной стороны. Но с другой стороны, уже все, что сейчас происходит, я думаю, что тут можно капельку добавить еще чуть-чуть, но уже достаточно нанесено сейчас урона. Я думаю, что на меня, уважаемые коллеги, если там еще что-то продолжится, уже сильно не обидятся. Потому что больше, чем задерживать постоянно на улицах, и когда каждое утро мы проводим перекличку, знаете, не потеряли ли мы кого-то из своих коллег, кто, выйдя из офиса немножко поздновато, могли оказаться задержанными на улице, даже не протестуя, тут как бы уже такая грань, она немножко стирается. Но, я повторюсь, я, безусловно, сейчас частное лицо, кроме как истории, никакого, так сказать, участия в работе не принимаю. Очень горжусь тем, что удалось сделать. Тем, что удалось построить, горжусь своими коллегами, горжусь ребятами, которые открыли новые компании, сделали очень классные продукты здесь, прямо в Беларуси. Но вот если выбирать эти все вещи, да, у нас на одной странице с вами, на одной стороне это избитые, убитые, изнасилованные люди. Ну, то есть, как вы это можете взвесить с чем? Наверное, ни с чем. Я ни с чем не могу. Так что тут как бы вот так. При том, что компания сама, конечно, она в политику не вмешивается ни при каких условиях. Троху да
сённяшняй дзейнасці каардынацыйнай рады. Шмат да яе прэтэнзіяў ад самага пачатку. Не так сфармавалі, не таго паклікалі, а вот таго не паклікалі, а якія ў яе паўнамоцтва, а яе ніхто не прызнае, што яна можа дасягнуць. Ваш погляд. Прагматика и айтишника на всю эту ситуацию. Ну да, много говорят, и тут тоже вот я вернусь к тезису, который я уже использовал один раз. Очень многие люди, особенно которые вот видели только один способ управления 26 лет и не видели ничего другого, да, они ждут чего-то похожего. Им надо, чтобы был назначен один человек, который придет и скажет: у меня есть план, правильный он, неправильный, там поддерживают его люди, не поддерживают, это не важно. И вот он пришел и сказал: вот я такой-то, такой-то, да? Вот я сейчас буду вашим президентом, давайте за меня голосуйте, все будет хорошо. Да? Но на самом деле, чем сложнее проблема и чем сложнее задача, и у нас, давайте не забывать, что все-таки политическое поле асфальтом покрывалось год за годом много лет, то есть эти все ростки политики, они из ниоткуда возникли за несколько месяцев, да? То есть это не то, что у нас есть политическая система. Но есть другие средства и есть другие методы работы. И вот современное правительство, если вы особенно посмотрите на прогрессивные страны в Европе, там вот в Скандинавии, еще где-то, они же не строятся на том, чтобы как можно был лидер там вот жестче, харизматичнее. Они, наоборот, строятся, чтобы власть была как можно тише, ее чтобы было как можно меньше, настолько, насколько она необходима, и никому не мешала. При этом, чтобы снизу народ имел возможность настолько быстро влиять на это, насколько возможно. И отсюда, кстати, возникают очень много цифровых технологий по управлению как бы, и по сбору мнений, и по тому, чтобы как бы ориентироваться, что делать и как это влияет на самом деле на народ. Понимаете? Поэтому начинать вот то движение, с которого мы начали сейчас, с того, что там уже прям вот погоны всем розданы и как бы полная иерархия. Ну, слушайте, вы же не хотите, чтобы было то же самое, только с другим именем. Что вы хотите сказать? Вы еще нават себе портфель не выбрали? Вот, точно. Не то, что портфель, я вам больше скажу, что большинство людей, мы состоялись в том, что мы делали. У нас как бы нету сейчас каких-то амбиций, вот ни за что, обязательно там что-то вот остаться во власти или еще что-то сделать. Мы хотим, чтобы власть была нормальная, и чтобы как бы это все было справедливо, да, и по правде. А дальше я уверен, что каждый найдет для себя место. Если будет нужно работать дольше, а я уверен, что работы, вот когда власть, наконец, легитимная появится, работы будет очень много. Давайте начнем с того, что самая главная работа будет, это потому, чтобы общество надо вместе будет склеить быстро и экономику восстановить. Потому что вот наши оппоненты все время долбят там по государственному телевидению, что вы жрать будете, да? Это, безусловно, проблема. И с каждым днем, когда они затягивают передачу власти легитимному какому-то вот управлению, экономика, безусловно, страдает очень сильно. Работы будет много. Но да, никаких портфелей. Я очень хорошо себя чувствовал, если честно, в том бизнесе и в том, чем я занимаюсь. У меня это получается делать, и я это делаю хорошо. Марина Максимова піша: які разумны мужик, продвигайте яго ў раду, пусть РБ уже перастане быць картофельным царством. Марина Максимова, вот гэты вот разумны мужик, ён і ёсць у каардынацыйнай радзе. І ўсё ж таки, вот сёння што рэальна можа зрабіць і робіць каардынацыйная рада для того, каб нейкім чынам ўсё ж таки змяніць сітуацыю, ну, да лепшага? Ну да, так вот, возвращаясь, видите, много говорю слов, наверное, вам надо меня иногда останавливать, потому что мыслей много, и они идут далеко. Но я думаю, что очень важно понимать, что много движения в обществе сегодня происходит снизу, само по себе, не потому что Рада все, что делает, если вы так подумаете, по большому счету, это собирает информацию и пытается эту информацию собирать, чтобы донести ее до разных сторон и начать хоть какой-то диалог, чтобы прекратить насилие, чтобы заложников выпустили из тюрьмы, и чтобы, наконец, признали, что на этих выборах обманывают, мухлюют, и новые выборы должны быть проведены, и свободно
должна быть выбрана легитимная власть. Понимаете? Рада это не орган управления, это не правительство, это не кто-то, вот там Марина сказала про картошку, мы студентов там или всех остальных, там мы комбайнерам ходить не будем, объяснять им, как им там на комбайне ездить. Это не об этом. Рада это исключительно о том, чтобы в этой стране был хоть кто-то, кто может собирать мнение народа и его подавать. Там президент недавно сказал, что разговаривать буду с кем угодно, только не с этими. Но мы же все знаем, что он думает сделать. Он сейчас сам же выберет себя же с другой стороны стола, и с такими же, как сам, он поговорит и скажет, ну вот я поговорил с народом, и народ решил, что я лучше всех. Все понятно, но это сейчас, я думаю, так просто не прокатит, просто потому что народ-то реально проснулся и реально хочет поговорить. Не, ну правильно, ну с кем там говорить? Ну, нейкая флейтистка Колесникова, некий вице-президент ЕПАМа, у компании 18 миллиардов там всего-то лишь. Лауреат Нобелевской премии. Да, Алексеевич, ну лауреат какая-то Нобелевской премии. Ну, с кем говорить? Сапраўды нема з кім. Сапраўды нема з кім. Але тым не менш, вот зараз кажуць, мне вельмі часто тэлефануюць украінскія калегі і заўсёды кажуць, як вы там без лідера? Ну, вот як так у вас нема лідера? Говорю, ну вот так вот, ну вот нема. Дэцэнтралізацыя і неяк вот, можа быць, яно і да лепшага. А сапраўды, вот без лідера, яно сапраўды магчыма у дадзенай сітуацыі? Ну, я вам скажу, во-первых, магчыма, а во-вторых, еще очень важно, что тут вот у меня спрашивают там часто тоже, вот, боитесь, не боитесь, так, эдак. Тут ведь в чем вообще интересный очень момент? Нас просто как бы вот волна вынесла, совесть, еще что-то, чтобы вот собрать это и быть наверху сейчас этого движения. Но реально самые умные, самые классные, вот настолько много групп, которые все это делают снизу. Что бы с нами сейчас ни произошло, у меня никакого сомнения нет. Как вот выйдет следующая группа, выйдет следующая линия, еще и с хорошим шансом, что кто-то будет, может быть, меньше опыта, чем у меня, а кто-то будет и умнее, и лучше. Людей сейчас много. Сейчас только весь вопрос в том, как нам скоординироваться и как, наконец, убедить, что власть, чем больше она вот это вот делает, тем глубже у нас уходит экономика вниз, и тем больше страдают люди. Особенно от репрессий, что это надо прекратить, заложников выпустить из тюрем и начать нормальный диалог о передаче и о том, как это будет. Потому что это путь в никуда. И если вдруг сегодня, вот вы назначили одного лидера, там же методичка 70-х годов еще в голове у некоторых людей. Они думают, вот мы его сейчас заберем, и все закончится. Так вот, я вам честно говорю, посмотрите, откройте окно, послушайте, что люди пишут. Не закончится. Это закончится только тогда, когда репрессии прекратятся, и правда и справедливость будут восстановлены. Вот тогда это закончится. Лидер тут ни при чем. Ирина, просто Ирина пишет, познаёмце нас з усімі, хай змяняюць друг адзін аднаго на стрымах, а не 5 адных і тых жа. Ірына, калі я не памыляюся, на сёння у каардынацыйную раду уваходзяць 2000 чалавек і каля 10 тысяч заявак пададзена. Так? В расширенный комитет, наверное, уже ближе к 4. Там на сайте лучше посмотреть, там будет понятно. Но заявок больше, конечно, намного, чем мы успеваем обрабатывать. Мы еще работаем над этим, чтобы все-таки процесс ускорить. Я просто зараз уяўляю, вот люди паступова зараз пачнуць вот пасылаць заявки. Да прыкладу, все тыя, хто галасаваў за, ну, хацеў галасаваць за Бабарыку, там ці падтрымлівае, хто прагаласаваў за Ціхановскую, все яны пачнуць, і атрымаецца так, вось ёсць краіна Лукашэнкі, там ці грамадства Лукашэнкі, назовем их ябацькі, і ёсць паралельны сусвет, які аб'яднаецца вакол там координационной рады. Это тоже интересный очень вопрос. Я бы сказал так, что страна на самом деле одна. Тут нету такого разделения. И даже те люди, которые там, многие из них, может быть, по какой-то причине все еще думают, что предыдущая власть, она вот была такая замечательная, это те же самые белорусы. И тут как бы я бы хотел сказать, что
опять же, у нас нет права поступать некорректно и делать что-то неправильно просто потому, что там та сторона позволяет себе иногда какие-то вещи совершенно неприятные. Мы когда в воскресенье ходили, вот у нас Олег взял 2 флага. Он взял красно-зеленый и бело-красно-белый. Я думаю, что для многих из нас это очень символично. Я все-таки, как человек, который родился в Советском Союзе, я помню, как я просыпался под гимн Советского Союза, а зарядку, по-моему, делал под белорусский. То есть это все часть нашей истории, все понятно. И в конечном итоге даже те люди, которые сегодня заблуждаются, они должны быть и будут частью гражданского общества нового, да? И мы должны будем все вместе восстанавливать то, что сейчас здесь произошло, и вот эти руины. Я не жду, что это будет очень уж так быстро и просто, но я знаю, что как только насилие прекратится, и вот этот вот весь ужасный сон закончится, да, мы, конечно, начнем склеивать общество быстрее. Я, например, часто общаюсь со своими коллегами по цеху, еще кем-то, и там, честно сказать, найти какого-то человека, кто бы голосовал за Лукашенко, невозможно. Вообще ни одного. И даже вот со своими одноклассниками, там, и еще с кем-то, я не знаю, ни одного, кто бы сказал, вот, я голосовал за Александра Григорьевича. Есть люди, которые, безусловно, иногда могут сказать: ой, это с 2 сторон. Это вот, знаете, которые смотрели и присылали мне видео про мой родной город, в котором я вот сейчас вот живу, про Атланту, где вот маленький кусочек видео сделан, и говорят: ой, там в порядке, у тебя там дом не жгут? Вот это, которое посмотрит государственное телевидение, говорят: там вот камни с той стороны бросали. Ребята, нет ни одной страны мира, где заброшенный камень, после этого прибегут 5 с дубинками и забьют. Ну, нет такого. Там этому человеку, брошившему камень за такое избиение, после этого еще бы заплатило государство 5 миллионов за избиение. И он бы в жизни ничего не делал, потому что там закон работает. И превышение силы, и вот такие вот все вещи, они абсолютно ни при каких условиях недопустимы. Понимаете? Вот эти вопросы, конечно, немножко рассекают население сейчас. И, безусловно, какой-то небольшой процент есть, который наверняка голосовал за Александра Григорьевича. Это все наши люди, это все белорусы. Мы будем строить одну страну, в которой все будут иметь равные права и равные возможности и для работы, и для карьеры, и для высказывания своего мнения, и для свободы, и в виде своей свободы, и всем остальном. Дискриминация должна закончена быть. Вот наш глядач с нікам, які я просто не здольны прачытаць, відаць, нейкі айцішнік, толькі яны маглі такое нешта набраць, піша: у нас няма лідера, таму што мы нейрасеть. Наш человек точно, да, из цеха. Серж, ваш мирный протест – это вода, и это есть фишка, тому что вода точить камень. Але вось ёсць пытанне, якое я хотел вам таксама задать. Алмау. Максим, як вы лічыце, у координацыйнай радзе не адбыўся раскол, улічваючы аб'яву штаба Бабарыка о стварэнні партии? Нет. Ну, то есть мнения, безусловно, разные, по разным, так сказать, причинам. Но вы же не забывайте тоже, что как бы сегодня власть, она же делает все, что может. Она говорит: в один день совет не признаем, в другой день по созданию совета мы открываем уголовное дело, третий день мы делаем что-то еще. Значит, естественно, что со стороны людей, которые вовлечены в движение, вот по возвращению легитимной власти, есть разные проекты, есть разные движения, есть разные методы, есть разные способы, которые внутри текущего правового поля мы пытаемся использовать, чтобы все-таки прийти к диалогу. Не смотрите на эти вещи как на вещи, противоречащие друг другу, хотя, конечно, некоторые коллеги из Совета со мной, наверное, сейчас не согласятся. Смотрите на это как на вещи, которые друг друга дополняют. Понимаете? Это примерно как когда-то, я помню, когда 3 кандидата шли на выборы, и еще думали, что будет там 3 более-менее сильных кандидата, ну, плюс Александр Григорьевич. Все говорили: а чего вы так быстро не объединялись? А все говорили: подождите, сейчас же нас начнут еще сажать. И точно. Смотрите, что получилось. Не то, что 1 или 2 убрали, да?
А попробовали всех трех убрать. И Света, это практически Светлана Тихановская, это чудо произошедшее, которую, конечно, власть не ожидала, что так произойдет. Поэтому не волнуйтесь за раскол, разногласия какие-то или там разные мнения могут быть, раскола никакого нет, все в порядке. Я неяк шоў па вуліцы, стаялі каля ўвахода ў метро, мужчына такі сталага веку за 60, з такога где-то прыблізна ўзроста жанчыны размаўляў, і ён ей даводзіць: трэба ісці пад Расію, тады тут у нас все будзе спакойна, усе гэтыя беспарадкі суцішацца, і ўвогуле ўсё у нас будзе добра. А вот вы якой пазіцыі прытрымліваецеся? Тут ж кажуць же, што вот там типа калі звярнуцца да Пуціна, то тут парадак наведуць, найдуць, уціхаміраць тут всіх гэтых. Ох, у вас, конечно, талант. Вот в одном вопросе вкрутить сразу прямо вот целый пласт. Я думаю, что мужчина, который возле метро говорил, может быть, это просто как бы человек-провокатор, если честно. Есть, конечно, люди, которые так считают, я уверен, которые, ну, все еще вот мечтают про Советский Союз, и опять же, мы с вами тоже наверняка родились там, но это все, это же все уже поезд ушел. Сейчас наши дети, они будут интегрироваться не в Россию, не еще куда-то, а они уже будут там вообще дети мира. Я думаю, что волноваться здесь по поводу государственных границ, я надеюсь, и у белорусов скоро не будет виз не только на Украину и в Россию, но и в другие страны. Понимаете, это все будет интеграция со всеми. Но с Россией есть другая часть, которую вот мы иногда забываем, и я, когда общаюсь со своими друзьями в России или с коллегами, я им об этом напоминаю. Волноваться за то, что связи будут потеряны, никогда не нужно. Да, есть прагматичная часть, там рынок общий, то, что в конце концов очень многие вещи, которые в Беларуси производятся, Россия это самый большой рынок для них, да, экономические связи. Но есть еще и история, понимаете? Вот история, когда культурно мы можем с вами говорить по-русски, по-белорусски, но наверняка же вы, когда в Санкт-Петербург приезжаете, вот есть какое-то ощущение, вот, что это что-то свое, как и в Киеве, что ощущение вот что-то свое, как иногда и в Варшаве, да, и с Россией вот те культурные связи, и то, что вот все мы когда-то изучали и в школе, еще где-то, это разорвать невозможно. И, конечно, это есть. Но с точки зрения построения государства, мы независимое государство, мы давно уже получили осознанную национальную осознанность, да, вот как мы как государство мыслим за это вот время, с 91-го года. И возвращаться не нужно, какие-то искусственные образования не нужно делать, нужно просто продолжать дружить, быть настоящим партнером и настоящими братьями. Сейчас у нас братство немножко интересное, как вот мы иногда братья, но раз в год мы друг друга там шантажируем по поводу цены на газ, на нефть, там где-то какие-то происходят странные вещи, обмены там в прессе, да. Я уверен, что следующее правительство будет с Россией дружить, разговаривать и работать гораздо лучше, гораздо лучше. И все эти связи останутся. Но это будет все равно, как братья, разные дома, понимаете? Да, мы из одной славянской семьи, но дома будут все-таки у нас разные. Потому что это то, как сейчас есть. Приемно. И это то, как мы хотим. И это то, как большинство белорусского народа и российского народа хотят. Большинство и там хотят быть друзьями, а не одной страной. Или братьями, даже лучше. Приемно чуть. Думаю, что человек, які дайшоў па лесвіцы да віцэ-прэзідэнта, не будзе падманваць, ну, в смысле, вот просто так не выдумае, а нейкія мае ўсё ж таки падставы для такіх сцвярджэнняў. Я яшчэ вот ўсё ж таки да гэтай часткі пра тое, што рабіць. Глядзіце, Лукашенко трымаецца і будзе трымацца, нягледзячы на тое, што ён некалі абяцаў нам, адказваючы на пытанне, што калі народ скажа, то я пасінелымі пальцамі трымацца не буду, то зараз вот народ сказаў, пальцы пачарнелі, але ўсё адно трымаюцца. І будуць трымацца. Будзе паціху стома ад гэтых пратэстаў. Ну, немагчыма пратэставаць год кожны дзень.
да прыкладу, што рабіць, вот што каардынацыйная рада зможа рабіць, яна пойдзе на вот этот вот дыялог, пойдзе на размовы пра змены канстытуцыі, размазванне вот этого масла по бутерброду. Не забывайте, пожалуйста, что Координационный совет всего лишь собирает и пытается представлять то мнение народа, которое очень активно высказывается сейчас каждый день. Народ сам придумает методы протеста новые. Я уже это наблюдал и издали, и изнутри, как каждый день разные появляются инициативные группы, и вдруг это подхватывается, и вдруг это становится движением на уровне всей страны. Я за то, что новые формы появятся, и за то, что люди не остановятся, я не волнуюсь. Я, естественно, переживаю, сколько это времени займет. Я не могу вам сказать, сколько это продлится. Почему? Потому что в краткосрочной перспективе, удерживая небольшую группу вооруженных людей, имея печатный станок, можно вот эту нелегитимную власть поддерживать. Что далеко ходить? Вот у нас президент все время хвастается, что я там с преступностью покончил в 90-х. Мы с вами помним, как это было действительно в 90-е, не очень хорошо. Тем более, что Советский Союз Шейман тоже уже был так себе. Да. Да. Но мы же преступность не победили. Что было сделано? Это неорганизованная преступность была трансформирована в организованную. И если вы там смотрите фильмы про мафию, еще про что-то, там все замечательно. Там ходит, там крестный отец, помните? Идет на рынок, ему фруктики приносят, порядок везде, все на ужине, все замечательно. Вроде как и порядок есть, но это же не закон. Понимаете? Да, власть сегодня имеет преступный режим. Она может, как и мафия в свое время, удерживать очень... Это нормальный промежуток времени. Но бесконечно у них это не может получаться. А работать кто будет? Еще раз, за ОМОН и за государственных служащих никто с Запада деньги не перечисляет. Понимаете? За это никому деньги платить не будут. И в какой-то момент люди должны прозревать и понимать, что это надо переставать делать. Насилие должно быть остановлено. Есть стол, надо разговаривать при условии, что уже люди освобождены, при условии того, что мы уже начали работу по выяснению правды про пропавших без вести, про избитых. И мы должны разговаривать о том, как в Беларуси появится легитимная власть. Не какой-то там придуманный тихонечку переход, там специально под столом там сформулированный, а реальная легитимная власть, которую выбирает и поддерживает весь белорусский народ. А не просто какая-то там верхушка, которая собралась, или в этот раз там в Дроздах, в Вискулях или еще где-то. Вельмі хвалюе людзей. Ну, я думаю, что вы просто альбо неуважліва слухали, альбо пропустили. По заканчэнню праграмы можна будзе адматаць, праслухаць яшчэ раз, потому что Геннадий Соловей, стварэнне партыі Бабарыка не противоречит існаванню КС. Максим, есть раскол или нет в КС из-за створения партии штабом Бабарыка? А что с партией вместе? А что с партией? И гэтак далей. Ну, вось Макс сказал про то, что яны, яго меркаванне павінны дапаўняць адзін аднаго. Да, 100%. И посмотрите до этого то, что я сказал, и я уверен, коллеги выскажутся в том же самом ключе в ближайшее время. Не волнуйтесь на эту тему. А если вы не по-настоящему задаете вопрос, а просто бот, так Змитер вас будет игнорировать. Будем банить, як мы это любим. Будем игнорировать. Але, тым не менш, зараз я прыгадываю, памятаеце, стварылася грамадская кампанія «Гавары праўду». Яна колькі гадоў там падавала дакументы там на рэгістрацыю як партыя. Беларуская хрысціянская дэмакратыя гадоў 10, калі не болей, падае дакументы, ўсё не могуць атрымаць рэгістрацыю. Вы адразу загаварылі пра стварэнне партыі. Вы што, ужо дамовіліся там са Сліжэўскім, міністрам юстиции, что прыносіце документы, вас региструюць? Ну, смотрите, тут есть много моментов, и один из моментов, что каждая эта инициатива, которая по закону, про которую власть забыла, что у нас еще хоть какие-то отметки закона остались, да, их это, конечно, немножечко напрягает. У нас нет одного, второго, третьего или четвертого, одного пути. Это в текущих условиях невозможно. Вы же сами повторили несколько раз, законы не работают. Понимаете? Поэтому
Это та вещь, которую мы, многие вот мои единомышленники запустили. И она вот, ну, будем надеяться, что-то из этого получится. Параллельно, я уверен, разные инициативные группы будут делать другие формы тоже. Потому что, как вы правильно сказали, одинаково одно и то же монотонно на митингах делать не получится. Но мы не можем забыть и простить, и остановиться до того, как вот мы придем в какую-то точку, где будет ситуация нормализована и с насилием, и с расследованиями, и с легитимной властью, и с выборами. Да, конечно, тут дзіўная сітуацыя. Улада ўжо прывыкла, што яе легітымнасць не прызнаюць на захадзе, але калі яе лічаць нелегітымнай значная частка унутры беларускага грамадства, вот як з гэтым жыць? Вот я вот цяжка уяўляю. Так особенно вы же подумайте, как бы вы, каждый, кто слушает, он должен подумать, он доверяет Лидии Ермошиной в арифметике или вот нашим IT-профессионалам, которые построили модель и благодаря платформам Зубр и Голос как бы показали огромное количество фальсификаций. Дарэчы, можна я пераб'ю? Я просто так вот размаўляў прыватна с адным чыноўнікам с аднаго міністэрства, які, ну, вот маральна как бы разумее, што мяняць трэба. Но ён кажа, ну вы паглядзіце, нават ваш голас, хоць да яго ёсць пытанні, але і ён падлічыў, што за Лукашенко 60%. Ну, это же неправда. Платформа «Голос» предназначена была в первую очередь, чтобы показать на тех участках, где это получилось, уровень фальсификаций, которые, если мы учитываем и дальше по этой модели считаем все остальные участки, да, то без вопросов Светлана Тихановская в первом туре подавляющим преимуществом побеждает. Есть у меня доказательства на эту тему, как бюллетени, сложенные гармошкой, протоколы, которые вывешены, которые сфотографированы? Конечно, нет. В этом-то и как бы интерес ситуации. И это, кстати, дорогие друзья, уголовное дело, которое, насколько я понимаю, не имеет срока давности. Но, конечно, доказательства уничтожаются очень быстро. Но уровень фальсификаций и вот та модель, которая показывает, она показывает однозначно, что никаких 60% у Лукашенко в принципе быть не может. И еще раз, если вы... То есть тут как бы так. Если у нас такая IT-индустрия замечательная, за которую, оказывается, президент взял себе уже, значит, и кредит, уж не знаю, не видел его ни разу за компьютером, поэтому не могу сказать. Не знаю, знает ли он, как что-то набрать, но кредит взял. Ну вот весь мир нам доверяет считать. Ермошиной никто не доверится. Я думаю, Путин Ермошиной не доверится считать. Свои деньги, вот не дай бог, или еще что-то. Нам доверяют. Так что вы уж, дорогие, сами решаете, кому вы доверяете больше в этом вопросе. На заканчэнне я бачу, што і вы там уже на гадзіннік паглядываеце. Нет, я просто стараюсь, чтобы себя контролировать. Я могу, к сожалению, очень долго и пространно говорить. Меня надо модерировать. Добра. Я хочу до вас все ж таки як да айтишника и, скажем так, да чалавека не апошняга в этой IT-сферы. Зараз вельмі шмат размоў пра вывод IT-кампаній з Беларусі. Я ведаю пра тое, што пэўным беларускім кампаніям прыходзяць прапановы ад казахаў, якія кажуць, а ў нас жа ж вон таксама парк высокіх тэхналогій ёсць. 5 гадоў вам даем без усялякіх там падаткаў. Працуйце, давайте, інтэрнэт ніхто не адключае. Якая сітуацыя? І я па сваёй звычцы некалькі пытанняў у адным. Як вы лічыце, от, калі вот завярнуцца айцішнікі і скажуць «гудбай, бацька», гэта прымусіць задумацца ўладу? Смотрите, что может сейчас заставить власть задуматься? Я не думаю, что это есть одна или две вещи. Я думаю, что каждый на своем месте должен понимать, что он должен выражать по максимуму, насколько позволяют личные обстоятельства и ситуация, свою гражданскую позицию, чтобы вот этот раскол в гражданском обществе был закончен как можно скорее, легитимная власть появилась и насилие закончилось. Но естественно, что в IT есть немножко своя специфика, вот почему. В отличие от малых и средних предпринимателей или от какого-то производства, которое требует капитальных вложений, весь вот этот вот, конечно, компьютерно-айтишный бизнес, он очень мобильный. Очень мобильный. И
переехать, перебраться очень просто. И большинство компаний, которые я знаю, они все-таки там в менеджменте, в руководстве есть либо белорусы, либо те, кто здесь живет, либо выходцы. И мы, конечно, знаем, что мы как бы вот в долгосрочной, среднесрочной перспективе мы страну не бросим. Мы здесь будем продолжать, когда удастся сконцентрироваться на продолжении деятельности, мы это делать будем точно. Но пока вот это вот все происходит, каждый же человек принимает решение сам для себя, для своих детей, для своей семьи. У каждого свой уровень толерантности к насилию. У меня на этой неделе 3 близких друзей и знакомых вот или расписались, или расписываются. Либо для того, чтобы в случае отъезда, переезда как бы документы вместе отдать и пустили вместе. Либо, чтобы, не дай бог, если кто-то попадет вот, значит, куда-то, чтобы было формальное основание задать вопрос, что человеком произошло. Понимаете, до чего дошло? Нету ни мальчишника, ни того, свадебка, вот сели там, посидели за ужином и все, да? Не так, как мы привыкли в Беларуси свадьбы праздновать. Просто потому, что такая ситуация. Все 3 в IT-индустрии, да? Конечно, и уже сейчас переехали многие. Многие уже давно собрали чемоданы, многие уедут дальше. Как только, я вам одно могу сказать, как только мы вернем ситуацию в нормальное, демократичное правовое поле, огромное количество фанатов, и не только из Беларуси сейчас, которые приедут и будут помогать всем, чем только можно. Мешки с деньгами никто не бросать не будет. Надо будет зарабатывать. Но здесь люди-то очень хорошие. И работать компании все эти будут продолжать. Просто сейчас, к сожалению, у нас производительность труда, даже в тех компаниях, которые работают, она сегодня же очень низкая. И не только потому, что интернет плохой, а потому что это же, как вам сказать, креативный бизнес. Там же надо сесть и сконцентрироваться, а не волноваться, ты потом домой дойдешь или нет. Понимаете? Невозможно производительность труда иметь хорошую, когда у тебя в голове вот все время вот это вот. Вот тут ведь дело какое. Давайте на заканчэнне. Я неяк вот тыдзень таму ці троху болей у эфіры у нас Марыі Калеснікавай спытаўся. Кажу, ну вот вы ж увязаліся ва ўсю эту кампанію, па вашых жа словах, да выбараў. А пасля выбараў ізноўку там флейта, галерэя У і гэтак далей. А зараз як яна кажа, да канца. Вот віцэ-прэзідэнт ЕПАМа, які зараз у бестэрміновым адпачынку, але калі это зацягнецца яшчэ на месяц, на 2, на 5, на год, бестэрміновый адпачынок калі закончится? Безусловно, до конца. И мы все вместе будем идти до конца. И те, кто с нами сейчас работает, и к нам каждый день присоединяется огромное количество совершенно замечательных людей. Вы понимаете, вот люди-то очень хорошие и проявляют себя с самой лучшей стороны. От того, вот как на митингах вы видите, там воду раздают, до того, как сейчас друг другу все стараются помогать, как бы вот кто попал в беду. Мы будем вместе до конца 100%, пока мы не вот этот вот проект не доведем до логического, правильного завершения. По-другому быть не может. Мы очень скучаем по своей работе. Тут я вам честно скажу. И скучаем где-то по какой-то нормальной жизни, где-то еще что-то. И мы привыкли ездить по миру. Много чего по нему мы скучаем. Но в этой всей вот шкале интереса, еще раз, вот эти фотографии и видео, они у нас перед глазами. То, что Виктор Дмитриевич и многие ребята, которых сейчас ни за что задерживают, они у нас в голове перед глазами. То, что вот и Ольга, и Сергей, которые из Президиума Координационного совета сейчас сидят в Жодино, у нас сейчас в голове. Каждый новый день насилия нам только добавляет решимости идти до конца. Ничего не забирает. И нам только добавляет людей. А не забирает. Тут вот власть сама делает очень много усилий, чтобы никто не уставал и не мог ни в коем случае отвлечься от того, что мы сейчас делаем. Они с этим очень хорошо справляются. Максим, жадаю вам стойкасці і ўдачы, піша Аламаў. Ну і падтрымліваюць вас, не толькі працаваць, спаць і есць нармальна не атрымліваюцца, калі перад глазамі ўсё тое, што адбываецца ў краіне. Точно. Дзякуй вялікі. Ну што ж, спасибо вам. Віцэ-прэзідэнт ЕПАМ у
бестэрміновым адпачынку сябра каардынацыйнай рады Макс Багрыцоў быў гостцем нашай сённяшняй праграмы пытаннічкі. І ваша парада на заканчэнне усім беларусам. Ох, ну что сказать. Первое, что я горжусь вообще и своей страной, своей родиной, и я даже не мог себе представить, что на самом деле вот люди здесь настолько классные и настолько вот смогут продемонстрировать свою единость и понимание, и взаимопомощь, и все остальное. Как Мария говорит, вы невероятные. Я вот полностью присоединяюсь к этому. Ну и, конечно, работа не закончена. Работа наша, мы ее стараемся делать мирно, правильно, в рамках закона, но расслабляться нельзя, доводить работу нужно до конца обязательно, и все-таки возвращать в страну какую-то легитимную власть. Это очень важно. Высказывайте свое мнение. Высказывайте свое мнение про то, что произошло с вашими голосами, про то, что произошло с вашими знакомыми, с вашими детьми. Давайте продолжать работать. Это очень важно. Нас упрекают в сейчас организации движения для смены власти. Все, что мы делаем, вот ведь интересно. Все, что мы делаем, мы транслируем то, что мы слышим внизу. Белорусы, продолжайте, вы невероятные. Дякую вялікі. Ну і што ж, сын настаўніцы беларускай мовы. Праз колькі дзён прыйдзеце да мяне і загаворыце па-беларуску? О, вельмі такой вопрос цікавы. Кабы я мог сконцентрироваться вот на мове, так было бы Хутчэй і прасцей. хутчэй, прасцей. Ну нічога, як пераможам, загавора і Багрыцоў на мове. Веры можем, пераможем. Вот. От першы крок Магу. ужо зрабіў. Дзякуй вялікі, Макс Дзякуй Багрыцоў, вам. Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце Еўрарадыё.